Меня зовут Игорь Кульшанов. А меня Валерия Райда. Мы вместе основатели дома «Практик Апельсин». Мы ведем телесные практики, ведем психологические практики. Мы психологи, телесно-ориентированные психологи, верующий гештальт-терапевт. И мы были у Сергея на мастер-классе по палсингу. В общем, мы не первый раз на его практиках. Сергея, да. И когда мы познакомились впервые на его мастер-классе на одном из фестивалей, мы поняли, что мы будем дружить долго. И очень рада, когда первый раз Сергей принял наше предложение поучаствовать со своим мастер-классом по движению биомеханики на встрече у костра. И с тех пор это любимый мастер-класс не только наш с Игорем, но и наших участников. И Сергей Тихомиров – это постоянное имя, фамилия, постоянный участник наших встреч у костра, у камина. И наши участники очень любят то, что дает Сергей, и с удовольствием ходят на эти мастер-классы. Ну, палсинг – техника известная, техника, можно сказать, старая, можно сказать, очень старая. То есть каждого из нас мама палсила, когда мы только родились. Но когда это делается для взрослых, и когда это делается при таких тонких, точных инструкциях, это становится особенно увлекательным, исключительно полезным. То есть это удивительная расслабляющая техника, с которой хорошо бы заканчивать вечер в каждой семье или начинать общение с супругом. Я бы сказала, что палсинг – это чудо, которое позволяет очень просто и приятно расслабить друг друга в любой обстановке. Дома, в гостях, когда вы отдыхаете на природе, или даже вы находитесь на тренинге, где очень много напряжения, его нужно снять. В перерыве можете делать эту технику. Она расслабляет очень глубоко глубинные слои наших мышц и, соответственно, расслабляет нас эмоционально. Возникает потрясающее состояние доверия, присутствия здесь и сейчас и такое теплое внутри чувство. Даже если вы никогда не делали массаж, вы можете освоить эту технику и стать волшебником. О ваших руках будут говорить, что они волшебные, за вами будут ходить и приглашать вас в гости, на массаж. И это такой массаж, который можно делать где угодно, даже на пляже, даже не очень знакомому человеку. Я хочу сказать, что палсинг – это всего лишь один инструмент, который познакомил нас Сергей на этой юбилейной встрече у камина. Но у Сергея, как у истинного волшебника, профессионала, столько таких инструментов. Каждый раз он показывает нам что-то новое, интересное, поэтому рекомендую от души, потому что это человек, которому доверяю я, доверяю тело свое, доверяю тело своего супруга. Я вам скажу больше, я доверяю тело своей супруги. Да, который делает это очень тонко, профессионально, снимая напряжение. И как бэс-массаж, биомеханика, мои проблемы с поясницей снялись благодаря тому, что когда-то, я не помню, ли год, или полтора, или 2 года назад, я на биомеханике правильно выстроила тело. И с тех пор я чувствую свой позвоночник прямым, и моя поясница свободно легка. Спасибо Сергею. Сергей, спасибо.